Чому зараз Юрій Рубан не займається звільненням полонених? Чому Василь Будик не займається звільненням полонених? Чим це зумовлено? Ну, Рубан, ви ввиду, да? Володимир да. Рубан і Значит, Василь Будик. І Владимир так, Рубан. І Василь Будик займаються освобожденням заложників. У них есть определенные задачи, которые они выполняют, но с той стороны уже поставлено условие, что мы готовимся к тому, что мы хотим забрать большое количество ребят. Не по одному, не по два, хотя каждый раз, когда выходят и малые группы, мы всегда радуемся. Мы будем забирать большую группу. В прошлый раз, вы знаете, мы забрали 139 человек. Это достаточно большое количество наших ребят сразу. Мы готовимся в ближайшие дни опять провести обмен. Скифки Мы две недели забрать. уже готовы. Я надеюсь, что это будет не меньше ста человек. Надеюсь. Если можно, я тоже задам вопрос. Пусть да. это будет последний вопрос. Вы упомянули о политической составляющей этого процесса. Очень коротко расскажите, пожалуйста, кому невыгодно освобождение заложников, кому невыгоден обмен. Вы знаете, я немножко так ну, разорву шаблон, скажем так, и скажу, наверное, то, что вы тоже понимаете. Один звонок из Кремля может совершенно все по-другому переиначить, может остановиться необъявленная война. Понятно, что соседнее государство заинтересована в том, чтобы здесь была дестабили... дестабилизация в нашей стране. Это зона. Им нужно идти к Крыму. Потому что Крым для них сейчас есть остров. Можно? Я прошу прощения. И понятно, что есть силы, которые не хотят, чтобы выполнялись минские договоренности. Вы когда последний раз были в Донецке Я был в станице Луганска на прошлой неделе. Тоже меняли людей? Да, забирали. Забирали. не да. на территории ЛНР, на территории Украины. Ну, мы зашли на территорию ЛНР и попал я под обстрел. Когда меня стреляли с винтовки. Аня, Аня. Так. Да, я Закинь. хотела немножко закончить, как раз, кому это выгодно, то, что не происходит обмен. Это очень важная тема и жалко, что мы не уделили внимания. Очень много происходит сейчас. Пропаганды со стороны террористов. Они звонят родственникам, действительно дают звонить родственникам и рассказывают, что Украина не забирает своих ребят. И с этой проблемой мы столкнулись еще со времен Лавайска. Это очень важно понимать, что как только у нас родственники начнут возмущаться, начнутся какие-то массовые волнения, стоимость, ну грубо говоря, да, там стоимость наших пленных сразу же возрастет. Поэтому родственникам нужно понимать, что сейчас дело не в Украине, а с той стороны не происходят обменов, и все вот эти звонки – это попытки дестабилизации ситуации. Дуже Юрий Тандит в нас был в студии и. Ганна Макрусова, координатор ініціативи «Востоксос» і парламентар центру сприяння звільнення зручників при СБУ, а також при міністерстві оборони одноіменного центру. Дякуємо вам.